почему берем внимание королевный голос, как это принято на корабле. Скорее, свистите! Итак, мы отправляемся из самого время познакомиться. Встречайте. Красавица Соня, очароваться Савелий, малышка Синя и Евгения Россия. Детки, а вы музыку у нас ищете? Конечно, наши детки тоже очень любят музыку. А люди, кстати, очень любят очень. Следующее испытание для наших дельфинов. Вот такие количества отправляют на борт. Дельфины, сколько лучше их оставить? Прямо против своего тренера возвращаются все количества. Полутора мы прибываем по острову коварных сирен. И если мы услышим пение, нам не забрать. Дельфины, получайте, поиск свою песню.